Доброго времени суток, друзья, подписчики, гости моего канала. Давайте посмотрим. Сегодня чашечку стучит, гремит, на пороге стоит. Что ожидать в ближайшее время? Давайте смотреть. Первое, что я вижу арку. Арка – это переход на другой уровень, это открытие дорог. Это успех не только в деловом формате, то есть в ваших делах, но и здесь идет успех в любовных отношениях. Возможно, романтические свидания, переход отношений на другой уровень. Так, смотрим здесь. Здесь я вижу светлая дорога в ближайшее время, нет никаких препятствий. Здесь у нас птичка стоит, и над птичкой восклицательный знак. Получите какие-то новости, известия, которые вас удивят и, возможно, обрадуют. Но это будет очень неожиданно. Что у нас еще? Ну, смотрите, здесь возле ручки все светло, тихо, спокойно. Именно все, что касается лично вас. Единственное, я вижу, человек лежит на подушке. Вот он, человек. Это необходимость отдохнуть, набраться сил в ближайшее время. И человек прям укутался в одеяло. Возможно, вы как будете чувствовать, может быть, прохладу или что, захочется прям укрыться вот таким теплым одеялом. Теплым одеялом. Так. Здесь опять-таки у нас цветочек, я вижу. Это хорошее общение, новые знакомства, много общения. И общение идет с приятными вам людьми. Напротив ручки в социальной деятельности и активность. Ну, социальная деятельность будет активна. Неудивительно, что вам захочется потом просто побыть в одиночестве, укутаться в одеяло, либо в плед и отдохнуть. Здесь идет активная социальная деятельность. Вот здесь много дорог, много общения, разговоры, переговоры, решение каких-то насущных дел будет в ближайшее время. Вот все, что связано с социальными делами. Так. Здесь я вижу фонарь. Будете что-то выяснять, прояснять необходимость пролить свет на какую-то ситуацию, на какой-то вопрос, навести справки для того, чтобы сделать вывод и принять решение в ближайшее время. Вижу скворечник я. Вот, скворечник говорит о том, что, возможно, будут какие-то хлопоты, связанные с собственностью, с недвижимостью, возможно, с переездом, куплей-продажей, либо получением наследства. Что-то связанное, знаете, и это будет как бы беспокойство. Вот суета, беспокойство, но ненадолго, ненадолго. Здесь символ небольшой. Так. На дне чашечки я вижу человека очень позитивного, мечтательного, человек творческий, никогда не покажет своего плохого настроения, общение с таким человеком. Человек оптимизм, умеет душа компании, хочется сказать, умеет поднять настроение, даже если оно у вас будет плохое, такой человек вам приподнимет настроение, может быть, какой-то шуткой, отвлечет вас от дурных мыслей, знаете, как вот, рассказав что-то позитивное, оптимистичное, то, что вас воодушевит. В ближайшее время вот такой человек на пороге у вас. Так, также вижу солнышко. Ага, солнышко – это успех, это ясность, это успех в ваших делах. Ну, солнце – это успех в любой сфере жизни благодаря позитивному настрою. Позитивному настрою. Ну, вот такая вот у нас чашечка.
Давайте посмотрим общую атмосферу ближайшего времени. Двойка пентаклей. Двойка пентаклей – это карта, когда необходимо сделать практически два дела одновременно. Решить, может быть, вопрос с документом, еще какие-то. И карта шут, просто колода сдвинулась. Вот. В дополнение с двойкой пентаклей, одно из значений двойки пентаклей – это игра, несерьезность, это легкость, легко поменять мнение, легко сменить свои планы. Знаете, вот в ближайшее время вы с легкостью будете менять свои планы. И возможен в ближайшее время оформление каких-то документов. Также двойка пентаклей и шут. Выбор какого-то нового для вас направления. Это может быть дорога в места, где вы раньше никогда не были. Это что-то новое для вас, необычное. Вот, необычный подход может быть к какому-то делу, приспособиться, как-то необычно, креативно поступить. Вот такая вот общая атмосфера. И смотрите, достала руну, руна Вунья выпала. Это руна радости. Она говорит, что черная полоса завершилась, наступил светлый период вашей жизни. Возможно, вас ждет какое-то радостное событие. Вот такое сегодня видео, такая чашечка. Не забудьте поставить лайки, если вам понравилось видео, написать комментарий. Желаю вам всего доброго. До новых встреч.